Всем привет! Хочу поговорить об особенностях эксплуатации автомобиля в зимний период. Первая у нас проблема – это замерзание топлива. Чтобы избежать таких проблем в зимний период, нужно заливать зимнюю солярку. Некоторые льют антигель, кто склоняется к этому, кто не склоняется. Вовремя менять фильтра, дабы избежать попадания влаги в топливную систему. Еще одна распространенная проблема среди использования автомобиля в зимний период – это зарядка аккумуляторов. Дабы избежать этой проблемы, надо перед зимой обслуживать аккумуляторы, проверять плотность, заряжать, по необходимости ремонтировать. Еще одна проблема в использовании грузовых автомобилей – это конденсат в воздушной системе. Для того, чтобы избежать, нужно вовремя сливать конденсат с северо-воздушных, менять фильтр влагоделителя, заливать ватка жидкость на зиму для осушения системы. Если не делать этого, собирается конденсат в воздушной системе, что может повлечь к замерзанию тормозов и воздушной системы. Обязательно перед зимой нужно проверить состояние резины, наличие протектора, высоту протектора ее износ, чтобы избежать скольжения на дорогах зимой. Проверяйте обязательно наличие комплектов цепей для машин, чтобы вы нигде не застряли, могли выехать с любого сугроба, с любого гололеда. Чтобы избежать всех вышеперечисленных проблем, нужно вовремя обслуживать автомобиль перед зимой. Если вдруг у вас случится проблема, мы ждем вас на СТО.